Откройте, пожалуйста, Бытие. Я эту проповедь когда-то читал в Королеве и еще в другом месте. Но Бог продолжает мне говорить, нет, надо опять эту проповедь читать в Центральной Церкви. Я думаю, что благословит вас. Аллилуйя. Вы давайте скажем, я свободен. Через кровь Христа я свободен. Я свободен от депрессии. Я свободен от угнетения. Я свободен от греха. Я есть гражданин неба. Я рожден Духом Божьим. Я иду на родину. Земля — это временное место. У меня есть родина. У меня есть дом, который готовит для меня мой Спаситель. Поэтому я живу на земле, как гражданин неба. Дьявол, ты поражен. Иисус Господь. Навсегда, навсегда. Спасибо, Господь, что ты спас меня. Что ты простил мне мои грехи. И что мои имена записаны в книге жизни. Мое имя записано в книге жизни. Аминь. Бытие 9 глава. Бытие 9 глава. Я буду читать 18 по 27 стихи. Сыновья Ноя, вышедшие из ковчега, были Сим, Хам и Яфет. Хам же был отец Анаана. Обратите внимание на это слово, которое я читал. Хам же был отец Анаана. 19 стих. Те трое были сыновья Ноеви, и от них населилась вся земля. Ной начал возделывать землю, и насадил виноградник, и выпил от вина, и опьянел, и лежал обнаженным в шатре своем. И увидел Хам, отец Анаана, наготу отца своего, и вышедший рассказал двум братьям своим. Сим же и Яфет взяли одежду, и, положив ее на плечи свои, пошли задом и покрыли наготу отца своего. Лица их были обращены назад, и они не видели наготы отца своего. Ной проспался от вина своего и узнал, что сделал над ним меньше сын его. И сказал: проклят Ханан, раб рабов будет он у братьев своих. Потом сказал: благословен Господь, Бог Симов. Анаан же будет рабом ему, да распространит Бог Яфета, и да вселится он в шатрах Симоновых. Анаан же будет рабом ему. Аллилуйя! Я проповедую сегодня на теме грех Хама. Грех Хама. Очень важная проповедь. Пожалуйста, позовите всех, кто наружу стоят. Нежелательно кому-то пропустить эту проповедь сегодня. Здесь речь идет о Ное. Мы знаем, что такое Ной. Ной — единственный человек, кто видел, когда Бог потопом разрушил землю. Вы слышали такую историю, да? Что было время, когда Господь потопом разрушил землю. Вы читали. И только Ной и его семья выжили в этой катастрофе. Но до этого потопа Ной жил очень хорошей жизнью. И он был единственный, кого Бог нашел праведного на земле. То есть Бог видел, что земля была порочная, и Ной был единственный праведник. Поэтому Бог спас именно его и его семья. 6 глава Бытие, 9 стих, свидетельствует о том, какая жизнь была у Ноя до потопа. Посмотрите, пожалуйста, 9 стиха. Вот житие Ноя, 6 глава Бытие. Вот житие Ноя. Ной был человек праведный и непорочный в роде своем. Ной ходил перед Богом. Это было до потопа. Он был непорочным. Он был не просто непорочным, он был праведным человеком. Это причем не люди говорили об этом. Не люди свидетельствовали, но сам Бог засвидетельствовал. Сестра в красном,
Na bejana da смотреть. Amen. То есть Бог сам свидетельствовал о Ное, что он был праведным и беспорочным, и непорочным, и что он ходил перед Богом. Ной родил 3 сыновей, Сима, Хама и Яфета. Но, посмотрите, пожалуйста, что-то интересное. А уже в 9 глава, которую мы читали с вами сейчас, 22 стих, уже написано, со 20 стиха, Ной, который был совершенным человеком, непорочный, без греха, ходил в чистоте перед Богом, и именно из-за этого Бог и спас его от потопа, Бог не разрушил землю, и его одного спас. Вся земля была разрушена, только он и его семья была спасена. Это большой урок. Но после определенного образа жизни праведности, Ной расслабился. Он думал, я уже праведный, даже сам Бог оправдал меня. Даже сам Бог только меня сохранил. И после потопа он начал расслабляться и жить, как он хочет. Начал жить, как он хочет. И в этой 9 главе, которую мы уже читали, написано, что Ной уже стал к концу своей жизни алкоголиком. Он стал алкоголиком. Посмотрите, пожалуйста, он допил до такой степени, что написано, что 21 стих 9 глава, и выпил он вина, и опьянел, и лежал обнаженным в шатре своем. Он был настолько пьян, что он уже ходил обнаженным. Он даже уже не соображал, что он делал. Как человек может так пить, чтобы раздирать свои одежды? Что толкнуло его на это? То есть, грех делает человека безумным. Грех лишает всякого здорового у человека. Слушайте очень внимательно. Грех обнажает человека. Любой грех. Это может быть просто солгать, обман. Это может быть блуд. Это может быть алкоголь. Это может быть наркотики. Это обнажит тебе до трусей. Порой даже и трусы не остаются иногда. Грех обнажит тебе и до позора. Грех порочит человека. Порочит человека. Грех приносит стыд. Грех обнажит тебе и сделает тебя посмешищем среди населения. Поэтому Бог предупреждает нас постоянно о грехе. Поэтому постоянно Бог говорит нам, живи по Библии. Потому что Бог не хочет наше посрамление. Бог не хочет, чтобы над нами смеялись. Бог не хочет, чтобы мы стали рабом нашего желания. Бог не хочет, чтобы мы стали настолько поругаем, что мы уже не сможем наслаждаться своей жизнью. Человек, который так хорошо жил, Бог так его посчитал. И из-за того, что он кушает, из-за того, что он уже получит удовольствие какое-то, он потерял, не просто потерял все. Он потерял все, он потерял авторитет, еще обнажился полностью. Нету достоинства Божьего. Грех лишает людям достоинства. Это не стоит. Не стоит того. Не стоит. И в этом местописании я проповедую, конечно, я буду проповедовать не о Ное. Ной виноват, 100%. Он согрешил, он вел себя безобразно, мягко говорит. Но я проповедую сегодня о другом. Я проповедую сегодня о Хаме. Поэтому я и назвал грех Хама. Есть что-то, которое имеет серьезные проблемы. Это в зале. У вас, беспокоит очень сильно зубная боль. И не просто зуб, но у вас корни зубы уже гниют или что-то такое. Где это человек в зале? Да, положите руку. Я имею в виду правой стороны зуба. С правой стороны. Кого беспокоит, именно если это с правой стороны. Именем Иисуса будьте исцелены и здоровы. Чтобы вы могли слышать проповедь мою до конца нормально. Не. Господь уже исцелит, будьте исцелены. Аминь. Я проповедую именно об Аме. То есть, когда Ам нашел
Но до того, как я дойду до Хама, откройте, пожалуйста, и не закрывая, конечно, Бытие, откройте, пожалуйста, 1 Коринфянам, 9 глава. 1 Коринфянам, 9 глава. 26-27 стихи. Урок Ноя для нас – это то, что, слушайте, очень, очень важно, что то, что играет роль перед Богом, это не то, как мы с вами начинали жить хорошо. Это не то, как мы с вами были праведными вчера, или позавчера, или в прошлом году. Это не наша вчерашняя праведность спасает нас сегодня. Наша вчерашняя праведность спасает нас сегодня, только если мы сегодня праведны. Вы слушаете меня, да? Если я был праведным вчера, 10 лет тому назад, или позавчера, и сегодня я грешу, моя вчерашняя праведность уже меня не спасет. Я начинаю пожинать результат греха сегодня. По сравнению, то, что Ноя был праведным вчера или несколько лет тому назад, это не обозначает, это его не сохранило от обнажения. Нет, грех пагубен в любом случае. Здесь грех пагубен в любом случае. Пагубен в любом случае. Нет, наоборот, если человек был греховным вчера, а сегодня он уже праведный, то Господь забудет о его вчерашний грех, и сегодня его праведность сегодняшний день спасет его. То есть не бывает застрахованный человек, что вот я уже спасен навсегда. Каждый из нас должен наблюдаться за собою. Что мы должны делать? Наблюдаться за собою. Если я спасен сегодня, чтобы сохранить свое спасение, чтобы попасть на небо, мне нужно смотреть, мне нужно блюсти за собой. А то, что я спасен сегодня, если я буду расслабиться завтра, не только здесь я могу оказаться обнаженным, но я еще не попаду в рай. Но это не стоит. Рай – это самое главное, ради чего мы живем. Мы хотим увидеть Иисуса, мы хотим дожить до Царства Небесного. Это то, что Павел говорит. Даже апостол Павел, он был очень святым человеком. Зато он говорит здесь, 26 стих, 27 глава, 26-27 стихи, 1 Коринфянам 9 глава. И потому я бегу не так, как на неверное. Бьюсь не так, чтобы только бить воздух, но усмиряю и порабощаю тело мое, дабы, проповедуя другим, самому не оставаться недостойным. Вы слышали это, да? Дабы, проповедуя другим, самому не оказался недостойным. Даже апостол Павел говорит, что ему необходимо было наблюдаться за собой, ему нужно было порабощать свое тело. Ему необходимо было каждый день, он говорит, каждый день я порабощаю, и что он говорит, второе слово, и усмиряю свое тело, потому что тело всегда хочет делать греховные вещи. Тело не спасенное, только дух спасен. Поэтому тело всегда тянет неправедным вещам. Но каждый из нас имеет силу и должен самостоятельно усмирять и покорять свою плоть, своему духу и воле Божией. Вы понимаете меня, да? Почему он это делает? Он говорит, чтобы я, проповедовавший другим, не оказался выброшенным от благодати Божией. Чтобы я, после того, как я уже спас других, чтобы я сам не оказался в ад. Есть такие люди, братья и сестры, которые сами через их проповедь тысячи пришли в Царство Небесное. Они завели других в Царство Небесное, а сами оказались за чертой. Это самая большая трагедия, которая может быть. Не дай Бог. Аминь. Поэтому то праведен, пускай смотрит на себя, как он бежит. Но моя проповедь, как я уже сказал, будет об Аме сегодня. Давайте вернемся к Бытие, там 9 глава. Бытие 9, 22. И увидел Хам. Хам – это один из сыновей Ноя. Когда Ной был пьяным, он обнажил себя, он был обнаженным, и был в шатре своем лежал. И его сын Хам видел его наготу, и вышедший рассказал двум братьям своим. То есть он видел, смотрел
Na nagatu swaivo brother. Swaivo atsa. Inashas nasme. No. Pat nasme hasa na dete. Brother, imino abetom ya shu propavedovad. Grey hama. Nismontriana a shipki noya. Ham. Katore videl nagatu swaivo atsa. Dojimbi pakret etu nagatu. On dojimbi pakret. On etanis delal. No patom drugi etas delal. No papuja etas kajem. No on pashol inasha raskas va drugim. Vez goron. Pasmontrina papu. On nagi itagdala. To jest on prinios pazor. Ishio boshe. Swoemu atsu. Sebie. I swoemu rodu. Swoje semyi wapsze. Swoemu domu. Amen. No vu vastoke. I w jewryjskiej tradycji, to jeszcze hуже. W jewryjskiej tradycji, вообще, дети не должны видеть, не должны вообще посмотреть. Они вообще должны убегать от наготы своих родителей. Это не позволено им. Это считается как проклятие. Но Хам специально пошел и еще позвал других, чтобы смотреть. Смотрите на меня, братья и сестры. Это похоже на христианскую жизнь. И я хочу вам это сказать ответственно. В христианской жизни Бог будет позволять вам, каждому из нас, видеть наготу других людей, недостатки других людей, слабости других людей, грехи других людей. Иногда это просто Бог тебе просто это откроет. Или просто это тебе будет бросаться тебе в глаза. И ты будешь замечать многие вещи, которые люди делают неправильно. Или где-то лучше, чем других. И порой Бог даже будет позволять нам с вами видеть наготу старших нас людей. Видеть наготу наших лидеров, координаторов, пасторей, может быть. Или наших отцов физических. Или, старших людей. И Бог, урок этого учения, этого места Писания, это то, что каждый раз, когда Господь позволяет тебе видеть, или когда ты и я, когда мы с вами видим наготу, недостатки, слабости других людей, мы не должны разглашать это. Мы не должны насмехаться над другими. Мы не должны поругать других за их слабости. Мы должны, наоборот, взять одеяло и помочь им, и покрыть их. Есть некоторые, которые только и ищут, над чем им посмеяться. Есть некоторые, которые только и ищут, где кого-то показал пальцем. Но это проклятие. Особенно, когда это относится к нашим родителям. Если у кого еще есть здесь родители? У кого есть отец, мать? Или люди, которые действуют как ваши родители? Большинство людей. Опустите руку. Одно из самых страшных проклятий, которое приходит в жизнь людей, это когда ребенок пренебрегает или издевается над своей мамой или отцом, над своим родителем. Это страшное проклятие. Это единственный случай, где Бог говорит Ефесянам. Давайте откроем Ефесянам 6 глава. 2 и 3, 1 по 3 стихи. Дети, повинуйтесь своим родителям в Господе, ибо этого требует справедливость. Не только Бог это требует, но и справедливость. Посчитай отца твоего и мать. Это первая заповедь с обетованием. Да будет тебе благо, и будешь долголетен на земле. Братья и сестры, очень серьезно сейчас. Две вещи пожинают и сеет и пожинает человек, который не посчитает отца и матери. Во-первых, у него не будет блага в жизни. Напишите это себе. Вы не должны забыть, и вы должны своих детей учить. Это единственное, вы слушаете меня, да? Это единственное, что человек может делать, который может принести сокращение жизни человека. Написано, чтобы у тебя было благо в жизни. Благо, что такое благо? Успех. Что такое благо? Чтобы получилось. Чтобы состоялось в жизни, состояние в жизни, чтобы жизнь состоялась. Благо в жизни
Единственное, что может его помешать. Сколько бы пастор не молился, сколько бы все не молились, сколько бы ты не постился, сделай, что хочешь. Если ты пренебрегаешь отца и мать, или старший, духовный, отцов и матери, если ты не уважаешь, ты не пренебрегаешь, может быть, ты даже их не ругаешь, может быть, ты даже не открываешь их наготу, но ты не посчитаешь их. Написано, посчитай. Это не только отца и матери физически, это и старших людей, и духовные отцов и матери. Это единственное препятствие благу в жизни. Ты можешь прославить, но у тебя не будет выходить ничего. Поэтому написано, что обетование есть там. Посчитай отца и матери, справедливость это требует, чтобы ты мог иметь благо в жизни. Когда я был маленьким, 13 лет, 15 лет, до сих пор, когда я это вспоминаю, я плачу. Потому что я это не знал. Я каюсь до сих пор перед Богом за то, что я был очень непослушным ребенком, когда я был маленький. Я ругал маму, я ругал бабушку, я ругал всех. Я делал свое, они мне говорят, я говорю, хорошо, я свое делал. Но когда я понял, что Библия говорит, вы знаете, почему я до сих пор каюсь об этом? Потому что я не хочу, чтобы мои дети относились ко мне, как я к ним относился. Это во-первых. Я знаю, что Бог уже меня простил. Они тоже уже меня простили. Но я слишком много теперь знаю. Слишком много чего понимаю теперь. И благосостояние в жизни. Даже если человек это достигнет, пренебрегая отца и матери, и достигнет благополучия. Хочет, не хочешь, это рушится однажды неожиданно. Потому что это то же самое, что человек поставит себе бомбу под кроватью. Взрывчатка. И спит над взрывчаткой. Сорвется рано или поздно. Может, не сорвется первую ночь, но второй сорвется. Поэтому я умоляю вас, если у вас есть мама и папа, пускай она будет дураком, пускай он будет вообще алкоголик, пускай, я не знаю, пускай будет вообще сумасшедшая мама. Но потому что ее кровь пролилась на твою голову, когда она родила тебя. Она тебя дала жизнь. Она мучилась, плакала, чтобы тебя донести. Поэтому это справедливое проклятие. Это справедливое, это самое. Поэтому если даже они требуют у тебя что-то, что несправедливое, лучше стань на колени и просить у них прощения, что, или объяснить им, пока они не поймут, чем спорить с ними. Я слышу здесь, когда некоторые люди говорят своим родителям, замолчи. Замолчи, маме, замолчи. Хватит. Боже мой. Они даже ничего не понимают. Не дай Бог, чтобы дети относились как вам во имя Иисуса. Это первая проблема. Вторая проблема, то нету блага, человек лишает себе блага в жизни, это первая. Вторая, это то, что когда человек пренебрегает отца и матери, он не может жить до их возраста. Если ты хочешь достичь то, что твои родители имеют и в того возраста, допустим, у вас 7 есть, да, вы сказали? Танты можно? Вы можете сказать, сколько вам лет или секрет? 52. Сколько вашему ребенку? Допустим, это ее ребенок, Стан. Если он хочет дожить до 52 лет, как мама, допустим, и он будет ее ругать, и бить ее, и толкать, и спорить с ней, написано, что чтобы у вас было долголетие. Естественно, что если не будет почитания, значит не будет долголетие. Если ты хочешь, она дожила до 52 лет, или она еще будет жить 20 лет или 30 лет. Если ты хочешь жить сколько твоей мамы, если ты хочешь иметь то, что у старшего есть, не только в жизни, но в возрасте, но всякое, если ты хочешь иметь то, что у старшего есть, ты не должен пренебрегать, или унижать, или ругать этого старшего никогда в жизни. Допустим, я пастор, иди сюда. Допустим, это есть пастор. По поводу возраста, мы уже говорили, если он хочет дожить долго, до возраста родителей, он не должен ругать их. Если он начинает, жить не так, не уважать родителей, он таких людей не доживают до возраста родителей, не бывает. Умрет скоропостижно. Мы должны знать такие вещи. Грех Хама.
Допустим, это верующий, молодой верующий, и это пастор церкви, допустим. И он видит, что это уже пастор, он уже что-то достиг в жизни. И он видит, и Бог, я ему сказал, Бог позволяет, и Бог позволит очень часто, чтобы видеть вам, чтобы вместе с вами видели недостатки наших родителей, недостатки наших отцов, матери, наших духовных отцов и старших. То есть Бог будет позволять это иногда. Но Он это позволяет не для того, чтобы мы ругали над ними, но чтобы мы понимали, что все мы люди. Вы понимаете меня? Кто-то сейчас кается в сердце. Одна женщина кается сейчас в душе, в отношении к матери. И сейчас Бог начинает исцелять ее. Бог исцеляет ее женские болезни, которые бы привела к ее смерти. Поэтому именем Иисуса Христа я повелеваю эту болезнь уйти прочь. Прямо сейчас Дух Святой только что это мне сказал. Будьте исцелены, освобождены. Допустим, он его папа, но этот человек, этот человек имеет что-то, чего у него нет. Он пастор, и он что-то делает неправильно. Если он хочет, если кто-то старше его духовно, у него есть, если он хочет дожить, и не только физически дожить, но если он хочет иметь то, что этот человек имеет, этот человек уже достиг что-то в жизни. Он уже пастор, он уже имеет должность, он уже имеет опыт. Если он хочет, чтобы получить этот опыт, или это помазание, или достичь это положение, какое у него, даже если он будет грешный, будущий пастор будет грешить, пускай его господин его судит. Только не те, которые под ним. Если кто-то старше тебя вообще в жизни, это может быть даже человек, допустим, он человек, который, допустим, я занимаюсь бизнесом, или я делаю, я работаю, но это человек старше меня на работе или где-то. И если я хочу достичь то, что он уже достиг, и я хочу иметь то, что он уже имеет, я не должен говорить плохо о нем. Как только я начинаю говорить плохо о нем, открывать его наготу, значит, я не дойду туда. Или если я дойду туда, другие люди это сделают для меня. Допустим, откройте к Римлянам там. Римлянам 14 глава, 3 стих. Давайте посмотрим. Там написано, 14 глава. Да, 4 стих. Здесь написано такие слова. То ты, что осуждаешь чужого раба. Даже если он виноват, он не прав. Кто ты такой, чтобы осуждать чужого раба? Он раб господин. Ты не имеешь права его осуждать. Пускай Бог, Господь его господин. Пускай его господин разбирается с ним. Но как только что ты начинаешь постигать, осуждать его или показать паузу на нем, это значит, что ты вычеркиваешь твою возможность достичь его возраста или достичь его уровня. Потому что кто ты, чтобы осуждать чужого раба? Перед своим господином он стоит или падает. Он будет воссоздан, он будет восстановлен. Ибо всесилен Бог восстановить его. Бог его восстановит, Бог его поставит. Но, а если ты говоришь, что он не такой, а он уже показал, Бог уже его восстановил, а ты уже себя посеял смерть. То есть, всякий человек, каждый раз, когда ты видишь кого-то, который старше тебя, либо духовно, либо в должности, либо в жизни, либо в опыту, либо в родителях, тебе запрещено поднять голос на них. Если они что-то делают неправильно, ты хочешь исправить их, можно это делать. Но Иисус говорит, что подойди к ним сам. Ты сам подойди к ним и скажи им, обличи их в лицо. Если ты не можешь их обличить в лицо, позови еще кого-то, подойдите вместе к нему. Если он откажется от тебя, он не послушает тебя, и если он не послушает еще других, тогда ты можешь отказаться от него. Тогда Бог уже не осуждает тебя за это. Аминь. Это Матфея 18. Мы можем это прочитать, посмотреть? Нет времени. То есть 18 глава Матфея. Вы запишите себе 15-17 стихи. Это то, что Библия говорит. То есть мы можем подойти один на один, поговорить, чтобы не открыть его наготу перед всеми. Только если он не хочет слушать всех,
тогда можно еще одного позвать или двух. И вместе обличить этого человека, чтобы не открыть его наготу всем. Но если он уже не хочет никого слышать, тогда вы можете в церкви это сказать. То есть это уже не грех на вас. Вы понимаете, да? Но в принципе грех Хама заключается в том, что нам нельзя открывать наготу друг друга. Особенно людей, которые старше нас. Господи. Аминь. Что же нам нужно? Давайте, особенно наши родители. Давайте посмотрим притчи. 30 глава притчи. Притчи 30. Притчи 30 глава 17 стих. Притчи 30, 17. Здесь глаз, насмехающийся над отцом и пренебрегающий покорности к матери, выклюют вороны донные и сожрут птенцы орлиные. Или как там? Кто-нибудь прочитайте? Кто-нибудь помогите мне читать? Кто по-русски может читать? Хорошо, давай. Это большое проклятие, когда человек пренебрегает отца и матери. Когда человек смеется над отцом или пренебрегает наставление матери, посмотрите, что Бог говорит, происходит с такими людьми. Глаз, насмехающийся над отцом и пренебрегающий покорностью к матери, выклюют вороны дольные и сожрут птенцы орлиные. Видите, это значит, что этот человек пропадет в жизни. Этот человек пропадает в жизни. То есть вороны выклюют его глаз. Он не поймет его в жизни. Он потеряет направление в жизни. Вы здесь? Человек теряет направление в жизни. У него ничего не состоится. Это значит, он не может состояться. Это серьезное слово, братья и сестры. Нельзя нам смеяться над отцом или над матерью. Какие бы они ни были неправы, если вы это делали, братья, особенно будущие верующие теперь, идите, не просто стать на колени перед мамой или перед папой. Нужно животом стать на полу, и чтобы каяться. Нужно каяться со всеми, я не знаю, нужно со слезами каяться, чтобы это было снято с тебя. Это значит, человек вычеркивает свое будущее. Вычеркивает свое будущее. Грех Хама. Давайте вернемся к Бытие. 9 глава. Бытие 9 глава. 23 стих. Что же нам надо делать, когда наши родители что-то делают неправильно? Что же нам надо делать, когда наши старшие делают что-то неправильно? Во-первых, если это в церкви или где-то, я уже сказал, вам надо пойти либо к человеку, либо к ним облегчить их один на один, так просто сказать, исправить их, либо пойти к кому-то, кто старше их, или кому-то еще, рассказать им, чтобы поговорили с ними. Но самое лучшее, что нужно делать, когда вы видите, что ваш старший или кто-то рядом не делает что-то не то, 23 стих, давайте посмотрим, когда Хам пошел своим братьям, чтобы сказать им, что их папа Наг. Посмотрите, что сделали другие. Сим и Яфет. Сим же и Яфет взяли одежду и, положив ее на плеча свои, пошли задом и покрыли наготу. Задом пошли. С другой стороны. Сзади, чтобы не видеть наготу, чтобы и даже у них соблазна не появилось. И покрыли наготу отца своего. Лица их были обращены назад, и они не видели наготы отца своего. Не дай Бог, чтобы вы видели наготы отца своего. Не дай Бог. Они что делали? Пошли и покрыли. Бог иногда открывает нам слабости других людей, не чтобы мы смеялись над ними, но чтобы мы могли помочь им. Чтобы мы могли покрывать этих людей. Чтобы мы могли спросить, чем я могу тебе помочь? Давай мы будем молиться вместе. Чтобы мы могли молиться за них. Чтобы мы могли поддержать их. Это есть христианский характер. Вы здесь? Потому что, написано, давайте посмотрим первое послание Петра. 1 Петра 4 глава, 8 стих. И то, что я говорю сейчас, тоже относится к нашим семьям. Есть некоторые жены здесь,
которые молятся, о Господи, приведи моего мужа и так далее. И они ругают его. Ты такой пьяница, ты не то, ты не такой, ты не умный, ты глупый, ты безинициативный, ты такой муж никакой, у тебя ничего не будет, у тебя вообще, ты не отец, ты не муж, ты не то. То есть они приходят в церковь сюда и молятся, Господи, спаси. А дома они его ругают. И вы знаете, что происходит, братья и сестры? Когда мы это делаем, мы вычеркиваем своим языком все молитвы, которые мы только что совершили за этих людей. То же самое, многие из нас молимся за своих родителей, за своих мужей, за своих старших. Но если мы молимся с одной стороны, с другой стороны, ругаем и говорим негативные вещи, это негативные вещи вычеркивает все молитвы, которые мы совершили. Вы понимаете, да? Мы не должны этого делать. Если мой муж алкоголик, я должен видеть его, что все равно он свободен. Все равно он будет свободен. Я знаю, что все равно Бог тебя спасет. Ты не будешь пить больше. Я люблю тебя, я молюсь за тебя, Бог тебя спасет. Бог тебя сделает проповедником, служителем, ответственным. Начните говорить о нем. Те вещи, которые вы мечтаете видеть. Те характеристики, о которых вы молитесь за него. То же самое с нашими женами. Мы видим наши их недостатки. Мы видим, что они несовершенные. Но если мы будем исповедовать и говорить, распространять худую молву о них, об их несовершенности, они никогда не придут. Вот почему так долго многие из нас молятся за своих родственников, и они никак не приходят. Потому что мы одним языком молимся, Господь спаси, Господи спаси, приведи, а другими устами мы вычеркиваем наши же молитвы. Но Бог позволяет нам видеть слабости наших родственников, слабости наших супруг, слабости наших лидеров. Это только для того, чтобы мы могли покрыть этих людей Божьей любви. Написано 1 Петра 4 глава, посмотрите, пожалуйста. 1 Петра 4 глава, 8 стих. Посмотрите, более же всего, имейте усердную любовь друг к другу, потому что любовь покрывает множество грехов. Более всего, имейте любовь друг к другу. Более же всего. Многие из нас, мы имеем любовь только чтобы получить что-то друг друга. Нет, написано, любовь покрывает много грехов. Вот, любовь это есть для покрытия. Любовь это есть правильное откровение. То есть, Сим и Яфет, они имели любовь к отцу. Они взяли одеяло и задом покрыли. Это значит настоящая любовь там. Аминь. То есть мы должны покрывать. Но Библия говорит, что мы должны обличить тоже. Обличить. И, может быть, если они не слушают, тогда других людей послать. Если они вообще не слушают, тогда мы должны удаляться от них. Но это не наше дело позорить людей. Нет, мы не призваны, чтобы позорить других людей. Мы призваны, чтобы созидать для Христа. Мы призваны, чтобы поднимать людей. Мы призваны, чтобы помогать людям быть такими, какими они должны быть. Мы призваны, помочь людям освободиться от греха и стать совершенными. Грех хама. Это когда человек смеется, ругается, пренебрегает старшего человека. Когда человек пренебрегает родителей. Когда человек смеется над советом матери своей. Бог говорит, что это есть проклятие. Этот человек лишает всякой благи в жизни. Когда человек пренебрегает родителей своей, он не доживает до возраста родителей. Когда человек пренебрегает родителей своих, вороны выкопают его глаза. Он не имеет направления в жизни. Он слепой, ходит по жизни вот так. Он прыгает с одной работы на другую. Он догадывается, он не знает, куда идти. Он теряется, он не имеет направления. Еще самое хуже в том, что то, что человек делает в этой жизни, кто-то ему будет, он сеет. Кто сеет добро, пожнет добро. Кто сеет ругание матери, его дети будут его ругать. Кому приятно здесь, из присутствующих, когда вы говорите своему ребенку что-то, и ваш ребенок говорит, замолчи. Кому приятно? Конечно, никому.
Я даже слышал, что есть такие дети, которые бьют своих родителей. Но мы уже христиане, мы должны быть самыми лучшими. Пускай наши родители, после того, как мы пришли к Богу, они должны радоваться, они должны быть счастливы от радости, что мы верующие. Они должны, они должны с ума зайти от радости. Потому что мы так изменились в наши отношения к ним, когда мы стали верующими. Вы знаете, грех Хама, это оттуда у нас есть слово по-хамски. Есть такое выражение в народе, да? Что люди поступают по-хамски. Что это значит? Это значит, люди ругают друг друга, люди пренебрегают, люди неблагодарны, люди, я не знаю, как это по-русски, но вот это слово по-хамски из корня именно с этой истории. Вы понимаете, да? Корень этого слова именно с этой истории из Библии. То есть грех Хама. Хам – это человек, который не посчитал отца, который не просто видел, наслаждаться наготой отца своего, но еще пошел распространить слух о наготе своего отца. И оттуда проклятие приходит. И давайте посмотрим, что случилось с этим человеком. Что случилось с этим человеком? Посмотрите, пожалуйста, со мной. Давайте вернемся в Бытие, 9 глава. Бытие, 9 глава. Сейчас будем читать с 24 стиха. Вы вообще понимаете, что я говорю, не? Вы думаете, что она нужна? Между прочим, я должен сказать, что то, что мы говорим сегодня, не просто важно для нас сейчас. Это может определить то, что случится с твоими детьми и потомками. Какой будет вообще состав твоего поколения дальше. Вы понимаете, да? Бытие 9 глава 24 стиха. Ной проспался от вина своего и узнал, что сделал над ним меньший сын его. И сказал: проклят Ханан, раб рабов будет он у братьев своих. Все, я не понял. Что такое? Почему Ной должен проклинать Ханана? Ханан жени его сын. Давайте посмотрим 18 стих. Поэтому вначале я вам сказал, посмотрите 18 стих, хорошо. 18 стих говорит: сыновья Ноя, вышедшие из ковчега, были 3. Сим, Хам и Яфет. Кто согрешил из этих 3? Хам. Им написана последняя фраза этого стиха 18 говорит: Хам же бил Хатет Ханана. То есть, вместо чтобы Ной проклял Хама, кого он проклял? Сына его. Но давайте посмотрим дальше. 25 стих. И сказал: проклят Анан, раб рабов будет он у братьев своих. Потом сказал: благословен Господь Бог Симов, Ханан же будет рабом ему. Да распространит Бог Яфета, и да селится он в шатрах Симонове. Ханан же будет рабом. Ханан должен быть рабом всем. Как это понять? Давайте посмотрим 10 глава, 6 стих. Посмотрите, что Хам или Ханан не единственный сын, который у Хама был. Вы видите? 10 глава, 6 стих. Сыны Хама: Хуш, Мисраим, Фут и Ханан. И почему именно Ханан проклинал Господь? Почему не Хам? Кто знает? Почему не Хам проклял Бог, а его сына Ханана? Да? Скажи. Так, получается, что Ханан не потомство его. Ханан же тоже его потомство. Так что? За вину отцов дети отвечают. Но почему не все дети? Почему только один? Хорошо, я вам скажу. Алло, слушайте. Давайте посмотрим 9 главу же, 1 стих. 1 стих, 9 главу. Может быть не 9 стих, 9 глава, 1 стих. Так? И благослови Бог Ноя и сынов его, и сказал им: плодитесь и размножайтесь, и наполняйте землю.
Алло. Запомните, что это благословение Бога для Ноя и его сыновей было после чего? После потопа. Был только Ной, и у него нет больше детей, и 3 сыновей. Мы уже видели, какие 3 сыновей. Сим, Яфет и Хам. Now, Бог говорит, что эти 3 дети Ноя должны были не было больше людей на земле. Они должны были наполнить всю землю. 3. Если Господь возьмет и проклянет, если Ноя бы проклял бы Хама, который 2-й ребенок, это 1 из 3. Это получается 1/3 часть человечества была бы под проклятием. Вы не поняли? Если из 3 вся земля возникла, то есть наполнилась, и если бы Бог проклял 1 единицу из 3, значит, целая, какой процент это получается? 33%, да? 33% населения земли было бы под проклятием. Бог не может это допустить. Именно из-за того, что Бог не мог это допустить, Он есть, вы знаете, у Хама, он оставил Хама. Но он должен его, это грех, который заслуживает проклятие. Проклятие это должен идти все равно. И Бог берет не всех детей Хама, Он берет даже не 1-ю, не 2-ю, но последнего, это 4-го, да, у него. 4-го ребенка, последнего. То есть это уменьшает этот шанс на намного родословия людей. Это самое. Поэтому он взял последнего ребенка Хана, который самый меньший, и проклял его за грех Хама. Но это Хам должен быть, это Хам должен быть виноват за это. Аминь. Вы понимаете меня, да? Но это из-за Божьей милости Бог очень часто, братья и сестры, вы здесь, многие из нас мы заслужили, мы делали некоторые поступки в нашей жизни. Мы заслужили намного худшего. Но Бог очень часто нас просто милует. Допускает какие-то маленькие ситуации только. Если бы Бог бы допустил то, что мы заслужили бы, одна катастрофа была бы. Одни ужасы. Но Бог очень часто сберегает нас из-за Его любви. Аминь. Еще я хотел вам что-то сказать. Многие люди говорят, что, я не знаю, может быть, вы не в курсе, вы не слышали здесь. Но когда я рос в Африке, я был неверующим, я не знал. Многие люди говорят, африканцы, европейцы. Вы знаете, было время, когда было рабовладельчество, рабовладение в мире. Вы знаете, было такое. Когда европейские рабовладельцы покупали африканцев и продавали их в Южную Африку, Южную Америку, Северную Америку и так далее. И в это время они были верующими, они были христианами, католики и так далее. И они оправдали это работорговля именно этим местописанием. Потому что написано, что Хам будет Анан будет рабом рабов. И они говорят, что поэтому Бог оправдывает рабовладельчество. Поэтому на основании этого мы покупаем черную расу, чтобы они стали рабами, потому что они черные, поэтому это есть Хам, это есть потомки Хама. Но, когда я стал проповедником, я слушал проповеди, я читал Библию, я обнаружил, и люди делали много исследований об этом. И посмотрите здесь, действительно, сыновья Хама были, 10 глава, 6 стих, были Хуш, Мисраим, Фут и Ханан. Какой из них был проклят? Ханан. Но, если кто понимает по-еврейски, Хуш обозначает черный. От все темные люди, африканцы и так далее, они произошли действительно из поколения Хуша. Хуш – это синоним как Эфиопия. Хуш – это то же самое, как Эфиопия. Эфиопия обозначает черный. Вы помните, допустим, ефреплянин, который Филипп видел в Деянии апостолов и подошел к ним. Почему их зовут эфиопиян? Это потому что они черные. Хуш черный.
То есть один из, действительно, вот от уша наполнили шор, появилась черная раса. Так? И здесь. Но вы видите, что ни черный, ни уша Бог проклинал. Даже не Хама Бог проклинал. Аминь. Но сейчас, если вы будете читать дальше Библии, вы обнаружите, что даже поколение этого Ханана уже не слышно о нем. Это не черная раса, на всякий случай, если вы это слышали, говорю. Это не Уш был проклят. Это Ханан был проклят. Это даже не Хам был проклят. Аминь. То есть, но какой бы это ни было, за народности сейчас, это скорее всего, кто-то говорит, что это скорее всего, это народности, которые сейчас не имеют страны, которые ходят повсюду, то есть, как беженцы, может быть, не цыгане, но есть такие разные, которые ходят, и, то есть, у них не остались корни. Кто-то думает, что это эти. Но не важно. Во Христе Иисусе нет уже проклятия. Иисус взял наше проклятие во Христе Иисусе. Аллилуйя. Но я хочу, чтобы мы сейчас что-то делали. Я хочу, чтобы мы склонили нашу голову. Если вы были виновными в грехе Хама, может быть, вы уже говорили, может быть, вы уже покаялись в этом. Если вы уже покаялись в этом, не надо, ничего страшного. Но я хочу, чтобы вы закрыли ваши глаза, преклонили вашу голову и покаялись за каждый грех против матери, за каждый грех против отца. Если вы уже покаялись в этом, но все равно начните благословлять ваши родители, начните благословлять матери, начните благословлять отца и благодарить Господа за прощение, конечно. Может быть, вы совершили это грех в отношении кого-то, кто старше вас, или в отношении служителей, ваших духовных отцов. Давайте покаемся в этом, попросим прощения, чтобы проклятие Хама, Ханана не пришло на нас. Но Господь, спаси меня. Давайте сокрушимся по-настоящему. Если вы бунтовали против лидера, это то же самое. Если вы бунтовали против служителя, это то же самое. Против родителей, это то же самое. Вам надо пойти к родителям, подарки покупать, цветы покупать. И занести к ним, и говорить: Господь, папа, мама, я каюсь, что я был непослушным. Что я был не таким, я каюсь, Господь. Я не хочу, чтобы проклятия эти пришли ко мне. Я хочу иметь благо в жизни. Я хочу иметь направление в жизни. Я хочу иметь судьбу в жизни. Господи, прости меня. Родители, простите меня. Надо потом пойти к родителям и попросить прощения. Я хочу долго жить в жизни. Если это вы совершили это грех против кого-то, кто старше вас духовно или в жизни, то скажите: Господи, я хочу дорасти до уровня этого человека. Прости меня, Господь. Поэтому я каюсь, Господь, чтобы я дорос до уровня этого человека, Господь. Чтобы проклятие не пришло на мою жизнь. Это серьезная молитва, это серьезная вещь. Грех Хама. И чтобы дети мне не делали то же самое. Чтобы мои дети были благородными. До того, как я буду молиться. Написано: если у кого-то проклятие, покайтесь, отрекайтесь от грехов, и после этого подойдите к священнику, чтобы он помолился, и молитва в вере, исцеляет болячего. Давайте помолитесь Господу, чтобы Господь восстановил всю вашу жизнь. Все благословения, чтобы они были принадлежны, чтобы они оставались с вами, у вас. Давайте сокрушим наше сердце перед Богом. Что, Господь, я каюсь за все, что я мог бы делать, может быть, делал неправильно. Я прошу прощения, прости меня, Господь. Прости мои дети. Если вы есть родители здесь, и вы думали, что ваши дети были виновны в этом грехе, вы можете молиться за них, ходатайствовать за них. Что, Господь, прости мои детей, Господь. Спаси их. Дай им долгую жизнь. Дай им найти благо в жизни. Господь, я прошу Тебя сегодня. Мы услышали Твое Слово. И мы знаем, Ты спасаешь нас, потому что Ты хочешь спасти нас от этого проклятия, поэтому Ты дай нам слышать это Слово. Господь, мы приняли решение служить Тебе. Мы приняли решение посчитать старших, посчитать отцов. Господь, я прошу Тебя, чтобы Твое благословение следовало за нас. Мы пойдем ко всем, кому мы обижали. Мы пойдем к родителям, к старшим, мы будем каяться. И, Господь, я верю, что Ты уже простил всех.
Я молюсь, чтобы всякое последствие были удалены во имя Иисуса. Всякое последствие греха Хама, что мешает успех, что мешает благополучие любому человеку здесь, я повелеваю, чтобы они были убраны, и чтобы благополучие пришло. Всякое препятствие, которое будет мешать этим людям жить долго, именем Иисуса, если они уже покаяли сегодня, я прошу тебя, чтобы ты, Господь, убрал всякое такое последствие, скоропостижной смерти во имя Иисуса. Именем Иисуса. Я снимаю, я вычеркиваю это последствие. Я разрушаю также именем Иисуса Христа всякое другие последствия на работе, в жизни, которые может мешать им подняться. Я молюсь, Господь, чтобы они все были убраны, чтобы они прорвались в свою судьбу. А также я прошу Тебя за тех людей, которые уже посеяли это семя. Я молюсь, Господь, чтобы Ты вырвал эти корни, чтобы дети так не относились к ним, чтобы их внуки так не относились к ним, чтобы, Господь, они были избавлены от этого навсегда. Тебе слава и хвала, мой Бог, во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал Аминь.